преподобного Серафима Саровского, руководитель Люляева Зинаида Александровна. Постановка «Апостол Павел». Кого вы называете Сыном Божиим и Господом? Этого жалкого сына плотника, который был распят римлянами за свое богохульство? Друзья мои, да вы просто обезумели. Опомнитесь, разве этому учит наш славный учитель Гамалиил? Гамалиил никогда не хулил Иисуса. А если хочешь знать, во что мы теперь веруем, скажу тебе, как есть. Мы веруем, что распятый римлянами Иисус действительно Сын Божий, пришедший на землю ради спасения всех людей. Еще веруем, что Он воскрес на третий день после казни. Мы знакомы с людьми, которые видели Его воскресшим, а потом и возвращающимся обратно на небеса. Если хочешь, мы и тебя познакомим с ними, чтобы ты услышал об Иисусе от них. Да зачем мне общаться с вашими безумными учителями? Они лгут вам, а мне не нужна их ложь. Есть Моисеев закон, и есть предание наших отцов. Живи по этим правилам, и будешь угоден Богу. Ты не можешь угодить Богу, если ты не принимаешь Его Сына. В законе и пророческих книгах многое написано об Иисусе. Просто ты не умеешь их правильно читать. Не вы ли собираетесь меня этому научить? Нет уж. Лучше я также останусь учеником великого Гамалиила. А с вами я теперь не желаю ни разговаривать, ни есть вместе хлеб. Больше не смейте ко мне подходить. Отныне я не знаю вас. Господи, прости, не ведаю, что творят. Богохульник, нарушитель закона. Как ты смеешь произносить имя Господа? Тот, кто хулит имя Бога, должен умереть. Таков закон. По разрешению первосвященника отправляемся в Дамаск. Мы должны поймать всех уверовавших во Христа и привести в Иерусалим для казни.
Господи. Я Иисус, которого ты гонишь. Трудно тебе идти против рожна. Господь мой, Иисус Христос, что повелишь мне делать? Встань и иди в город, и сказано будет тебе, что надобно делать. Мессия, Сын Божий, пришедший на землю ради спасения всех людей. Ослепли телесные очи у Павла, но начали прозревать очи духовные. И повели его стражники, и привели в Дамаск. 3 дня Савл не видел, не ел, не пил, и только непрестанно в раскаянии молился. Брат Савл, Господь Иисус Христос, явившийся тебе на пути в Дамаск, послал меня, чтобы ты прозрел и исполнился Святого Духа, ибо ты есть избранный сосуд Господа Иисуса Христа, чтобы возвещать имя Его перед народами и царями, и сынами Израилевыми. Братья, радуйтесь всегда в Господе. И еще раз говорю, радуйтесь. Тебе говорю, во имя Господа Иисуса Христа, стань на ноги свои прямо. Непрестанно молитесь, за все благодарите, ибо такова о вас воля Божия во Христе Иисусе. Удерживайтесь от всякого рода зла, и все, что вы делаете, словом или делом, все делайте во имя Господа Иисуса Христа.